кошка и черный кот. Всем здравствуйте! Добрый вечер. Сегодня мы с вами будем готовить печенье из нашего детства. Многие просили рецепт. На нашей дивной сковородке. Да, это сковородка мамы супруга, она нам ее презентовала, потому что дети выросли, ну а внуков надо кормить было. А вот и секретные ингредиенты. Да. Ну, все, кто не успел, кому не видно, давайте начнем с того, что у нас сюда пойдет 4 штуки яиц, да? Вот Стакан сахара, стакан пуст. 2 стакана муки и 300 грамм маргарина. Подчеркиваю, маргарина, потому что я пыталась маргарин, я знаю, что это очень вредно, заменить маслом. Ты помнишь, что получилось? Получилась фигня. Нет, печенье получились, просто из этой сковороды мне их было не выцарапать и не выскрести. То есть я вся перепсиховала, перенервничала, поэтому решила больше Масло не намного полезнее маргарина. Да, и поэтому решила больше не экспериментировать. Так, начнем? Начнем. Я сейчас вобью яйца. Затем сыплю сахар. И все это дело, яйца у нас, скорлупа пойдет в дело. На компост. На наше удобрение. Мы сейчас почистили камин с супругом. Какая связь между яйцами и камином? Зола. Опять же, друг мой. Угу. Так, сейчас сахар сыплю. Зола тоже удобрение в этом смысле? Точно, точно. Так, сахар я буду насыпать Ложками? ложкой буду. Ну, сейчас попробую стакан, тут обычно пересыпаются у меня. Взбивать я буду миксером, но у кого миксера нет, Нужен венчик. в старые добрые времена я взбивала вилочкой, венчиком. Все получалось замечательно. Так, всыпаем сахар. И давайте я на минуточку отлучусь от вас. Забью все это миксером. А муку? А муку не надо. Мы сначала смешаем яйца с сахаром. Взбиваем. Затем туда будем класть маргарин. И уже затем муку. Угу. Маргарин мы взяли самый обычный. Это какой-то сливочник. Первый раз такой берем. Столовый, да, 40% чувствую. Кстати, 40%. Не знаю, жира, наверное. Жира. Говорят, маргарин вообще из нефти делают. Это правда? Да, кто знает, поделитесь, пожалуйста. Так, это я сейчас с блендером. Можно, конечно, его немножечко было подтопить, но мы как-то пришли сейчас, гуляли долго в парке. Ты всю пачку? Да, тут 180 грамм, а по рецепту нам надо 300 грамм. То есть еще надо? То есть мне надо еще, и сколько это надо оставить? Ну, если половина, это будет 60, а здесь 180, плюс 60 будет 240. Нет, мне надо оставить 20 грамм от этой, да, штуки? От пачки. Ну да. От пачки. Да. Ну, это, я думаю, где-то вот так. Ну, где-то, да. Хотя мы сейчас проверим. Возьмем с вами волшебные весы. Ой, не начинай. Что ты будешь весами, что ли, прям? Ну а как? Рецептура-то такое дело. Так. И... Угадала я или не угадала? 142. Плюс 180, 20 грамм лишку у тебя. Тут еще лишнее? Ну тут же 180 в Да. этой пачке было. Ну, То есть еще, да? еще 20 грамм надо отрезать. Еще столько же. Мне кажется, ты много отрезал. Да? Мгм. Ну, сейчас посмотрим. 116, ну почти. 4 грамма еще. Ну, ладно, не столь важно. И сейчас я опять... Да, все это перемешаю. Нам сейчас с вами самое главное маргарин смешать со смесью яиц. Яйца с сахаром можно не сбивать до пены там, да, это не повлияет никак. Нам надо просто было смешать яйца и сахар. Ну вот такая кашица образовалась у нас. И
сейчас я сюда высыплю 2 стакана муки. Да, муку, мне кажется, надо лучше я ложкой положу, чем все эти дела потом буду. Хотя не факт. Напишите потом обязательно, нам получилось у вас печенье или нет. Ну, не у всех же такая чудо-сковородка есть. Но многие написали, что есть. Да? Так, 1 Ну так а что, стакан они тогда знают, как делать? и 2 стакан. Муку я не просеиваю. Это не бисквит и не дрожжевое тесто, поэтому песочное получается. Это не столь важно. Ни соды, никакого уксуса в этот рецепт не идет. Печенье чего? получается великолепное. Ну, обычно в песочное тесто обязательно идет разрыхлитель какой-то. Уксус? Либо сода гашеная уксусом, хотя, говорят, можно не гасить, либо идет прям в пакетиках, называется разрыхлитель. И теперь я сейчас все это буду взбивать и уже потом покажу, как буду выпекать. Так, тесто наше готово. Ну, вот такое оно получилось. Ну, тут где-то маргарин не очень сильно маленький, где-то тут кусочек. В общем, вот такой консистенции должно быть. И сейчас, значит, тесто мы с вами будем выкладывать на форму. Обязательно форму разогреть предварительно. Сейчас вот я ее нагрею и покажу, как я буду ее. Насколько печенюшек хватит такого теста? То есть на сколько порций? Ну, Не знаю, мне кажется, на 4, на 5, наверное, где-то получается. сковородок. Да, сковородок. Вот. Это сковородку с 2 сторон греешь? Обязательно, да. Мы сейчас с вами положим, вот видите, тут углубления такие, они немножечко отличаются. А потом где-то минутки 5, наверное, ну, будем смотреть, ну, видно, когда оно зарумянивается. И затем перевернем на обратную сторону и будем подрумянивать печенье с другой стороны. Так, ну я думаю, что вот немножечко дымочек пошел. Ну, Вот, поэтому мы раскрываем форму где-то так, да. Добавляем газ обязательно, чтобы вы не обожглись. Я почему-то, когда связываю с выпечкой, обязательно у меня какие-то ожоги происходят. Значит, формы, ну где-то обязательно возьмите 2-ю ложечку, чтобы распределять. Я аж 3 приготовила. зашкварчало, смотри-ка. Зашкварчала, да. Но это я много, будет вылезать. Нам надо, ну ничего страшного, можно переместить Соседнюю дырку. в эту дырочку. Да. Ну, кто любит ванилин, может добавить сюда ванильный сахар. Поверьте, запах уже стоит вкусной выпечки. Единственное, я не люблю после этого печенья мыть плиту. Оно у меня почему-то всегда жирное, маргарин как-то топится и не очень все это получается аккуратно. Ну, как-то так. Потом придавите, по формочке она распределится. Ну, где-то берите неполную ложку. Кажется, пока ты кладешь, это первый уже готовый, нет? Ну, безусловно, она же готовится, поэтому газ и надо убавить. У меня первое всегда получается полно, выползает почему-то. Ну, сейчас мы с вами посмотрим, как они у меня будут. Так, и я. Вот так я их не придавливаю, потому что форма сама по себе тяжелая, вот эта сковорода верхняя. Она, видите, обязательно надо немножечко убавить газ для того, чтобы печенье у нас пропеклись, в середине не были сырыми. Смотрите, видите, что получается, какая красота. Давайте посмотрим с этой стороны, что у нас. Ну, тоже можно, в принципе, снимать, чтобы не сгорели. Ну, немножечко давайте подрумяним. Здесь у меня, видите, катастрофик маленький.
Ну, капель- Намусорила? капельки такие съехали. Ну да, переборщила немножко с тестом. Так, ну, буду я сейчас это все на досочку Мгм. приготовила. И смотрите, как я их сейчас буду. Вуаля. Тынсь. Вуаля, это И вот- французское слово. Вот такой вот блинчик получился. Потом просто разделяете его. Вот. Так. Видите, он отламывается. Ну, пока горячий я не буду трогать. Это с одной стороны и вот такой вот с другой. Вот. Мгм. Ставим чайник. Ставим чайник и идем к камину пить чай. Не ставим чайник. Ты-то ставишь чайник, а я-то допекаю. У меня же еще. А у тебя еще? У меня, конечно, еще. То есть тебе уже не терпится. Ну так хочу тянуть-то. Да. Подожди. Ну что, будем пробовать? Давай попробуем, что. Так, в общем, у меня получилось из того, что мы замесили, 3,5 сковородочки. Обычно у меня 4 получается. Почему 3,5 получилось? Наверное, На 2 не хватило. кто-то не докладывал, Льву не продуктов. докладывали. Льву Мясо. не докладывают мясо. Да? что маргарина меньше было. Может быть, Может, слушай, может, надо было может муки, быть, мой стакан наверное. был меньше. Да. С горкой, наверное, надо было докладывать. Ну, С горкой в общем, это 250, а так 200. так, вот это зажаристая моя. Я очень люблю зажаристое все. А ты бери себе побледнее. Вот так вот. И давай пробуй. Тепленькие. Это очень вкусно. Я понимаю, как это вредно, На что не хватает? но это очень Какой-нибудь. вкусно. Шоколадного крема еще. Извините, морду вам вареньем не намазать. Ну, Мужчинам всегда чего-то не кстати, хватает. варенье тоже бы пошло. Какое клубничное или такое. Да? М. Тебе принести? Ну, Да? зачем? Очень вкусно. Мы только пришли из парка. Сколько мы прошли? 2 часа мы гуляли. Километров 8, наверное. Пешая прогулка. То есть мы пообедали, решили жир согнать лишний. И сейчас пришли печенюшки едим. Не печенюшки, а печенье. Пускай будут печенюшки. Завтра отвезем сыну младшему и старшего угостим. Вот. Потому что младший сын в армии, все знают, да, но он так любит, полюбил сейчас всю Сладкое. еду. Он все сейчас ест, все любит и все ему надо. Да, особенно сладенького. Мгм. Вкусное печенье. Жалко, что много съешь и Чё? попа будет больше еще в несколько раз. Ну, не знаю, мне лично не вредит. Да. Ой, хороший чаек. А чай, кстати, очень вкусный. Первый раз нам подарила девушка младшего сына чай к Новому году. И в состав входит базилик, потом апельсиновый цедра и сам черный чай, да? Слушайте, это очень вкусно. Сейчас я покажу, какой там чай. Ой, у меня так кресло скрипит. Называется цитрусовый базилик. Вот кому интересно, прочтите. Вот такая это компания чайная. Это второй раз. Ну, В это прошлом развесной. году у нас другой чай был. Но вот эта серия очень вкусная. Она необычная такая. Вкус, правда, это, казалось бы, базилик к мясу, там, к салату. Нам понравился. Мы его сегодня брали с собой в парк. Термос заваривали. Друзья тоже удивились, что необычный вкус. На огонь можно смотреть бесконечно. Угу. И в Норвегии есть, как-то мы уже, наверное, рассказывали. Фига. Нет, ну да, это хюги. Медленное норвежское телевидение. Да, медленное норвежское телевидение. Первый раз я, когда включила, я не могла понять. Я включила с утра,
Да, и увидела передачу, где горит огонь. Каково же было мое удивление, когда вечером я включила этот же канал. Ну, думала, может, что-то интересное покажет. И там опять или снова горел огонь. Может, это повтор был? Нет, это не повтор. То есть у них есть такие передачи, которые начинаются с самого начала. Там они показывают, как они разжигают огонь этот, да, в камине. И там на протяжении... Просто вот огонь горит, но он горит по-разному, потому что подбрасывают одни там эти дрова, другие. Я не знаю, по составу они одинаковые или нет. Ну, я имею в виду береза там, осина, что-что. Ольху бросают. Вот. Да. Так интересно, муж рубит дрова, соседская собака слышит, что мы возимся у себя. Она гавкала. Она это, да, и лает Я это ее сюда. зову, а она... «Ау-ау». А это ты ее звал? Ну, А я думала, она слышит, что... я ее позову, она отгавкнется Фокс. Гавкнет. Ну, она нас так любит. Это вот, если кто нас смотрит постоянно, помните мои синячки? Все спрашивали, что за ужасные синяки. Это вот она меня долго не видит, когда это у нее такой прилив чувств и любви ко мне. Да, она сейчас уже отвыкла, наверное. Нет, ну, мы ее когда видели после Нового года, она же кинулась ко мне. Причем, вы знаете, это корги, и у нее такие лапы мощные. Она, лапы, наверное, как у овчарки. То есть очень такие крепкие ножки у нее, несмотря на то, что они маленькие. Она когда запрыгивала на мои ноги, то есть у меня тоже оставались синяки. То есть там такие когти у нее прям. Надо? Ну, она-то себя чувствует маленькой собачкой, наверное. Ну да. На самом деле такая кабанера. Дай там что-нибудь подкинем. Ты все печенье съел? Как все-то, вот лежит. Я не буду больше. Ну, так а что спрашиваешь, что все? Если бы вообще ничего не было, то было все. Мгм. А так только две, Сахаром немного положи. да? Мне кажется, этот чай надо без сахара пить. Знаешь, Причем у нас так интересно получается, когда я мужу кладу сахар, его всегда все устраивает количество. потому что я не обращаю на это внимания. То есть, если я тебе мало положу, тебе все равно. Мне все равно. А много, Тоже все равно. да? Да. А было такое, что много клала? Не знаю. А, это когда я положила, а ты потом еще себе Да. положил. При этом я тебе сказала, что сахар я тебе положил. Ну, бывает такое. Ну, а что делаешь-то? Ну, да. Ну, не выплеснешь же обратно. Сахар тоже обратно из стакана не вытащу. Окошко, наверное, закрыть. Мне не холодно. У нас открыто окно, чтобы тяга была. Ну, сегодня на улице у нас -2 где-то, да? Очень комфортная погода была такая для пешей прогулки. Мы с удовольствием сегодня погуляли. Не знаю, вечером пойдем, не пойдем. Сегодня Наверное, уже нет, да? 9 часов уже. Такое ощущение, вот как продают камины электрические, да? Когда там лежат вот эти вот ну, по типу обгоревшие. Тут такое ощущение, что это электрический камин. У нас друзья говорят, а мы вот там у кого-то сделали камин и не пользуются им. Мы всегда пользуемся, да? Ну да, зачем камин, если им не пользоваться? С другой стороны, если есть свой дом, почему бы не сделать камин? Ну да, мне кажется, это так здорово. Мы сейчас жалеем, что у нас нет русской печи. Да. Муж все порывается построить на улице. Ну, русская печь, как ты ее на улице построишь? А как же в палате, Ой, чтобы слушайте, полежать? я сейчас вспоминаю еду из русской печи. Это бабушкина, вот то, что она делала. Наверное, самая полезная была еда и самая вкусная. Потому что там томление идет. Да, бабушка говорила, еще не упрела. Не упрямо. То есть он как бы там не кипит, а томится. Томиться, Тоже да. борщ там или каша, или... Бабушка борщ не готовила, она супы готовила, супы. да. Грибные. Я все не могла понять, как она выпекает там пироги. Там же грязно, да?
Не, ну там же, ну да, я думала, что там грязно. И там она как-то сначала золу эту отгребает, потом подгребает. Ну, то есть сама регулирует температуру тем, что она с обеих сторон Жар. да, этот подвигает к пирогу, а потом отодвигает. Рыбники какие она. Вот казалось бы, да, такая рыба мойва. И вот когда нас к бабушке привозили, нам давали, ну, не нам, а бабушке с прабабушкой. Это дедушкина мама, она всю жизнь с ними прожила. Им давали на двоих, ну, на каждого человека на месяц по килограмму рыбы. Это была мойва. Ну, все знали, что мы приезжали там, и как-то продавцы еще давали лишние. Бабушка делала пирог, рыбник он назывался. Я рыбу эту не любила ужасно из пирога. Я ела только корочку верхнюю или нижнюю, там, где рыба эта лежала. Это было для меня вкусно. А сама рыба как-то я не очень. И тетушка у меня вкусные, да, пекла с палтусом, помнишь? Дрожжи. Да, очень вкусная. Ну, палтуса рыба-то такая надежная, дорогая и жирная. Ну, она покупала головы какие-то. Ну, видимо, ну это как, видимо, такой был суповой набор для ухи, или как. Что, видимо, возле головы еще было такой приличный кусочек. Голова же жирная там возле головы. Ну, ты же помнишь, ты же ел пироги. И очень вкусные. Трещит, вам слышно, как трещит. Почему трещит? Вот именно эта полежка. Ну, однажды я наблюдала такую картину. Мы приехали с классом младшего сына в Эрмитаж. И очень тепло, очень любят наших деток японцы. Шла японская, ну как бы... Может, китайцы были, нет? Нет, японцы были. Китайцы очень шумные, они такие беспардонные, они очень любят громко разговаривать, кричать, и по одежде было видно. Японцы, они намного воспитаннее, такие сдержанные, прям вот. Спокойнее. Да, да, то есть их видно. Отличает воспитанность, я бы сказала. И вот они, а может, корейцы были, но не китайцы, это точно. И вот, вы знаете, у нас мальчики были, очень много блондинов было. Кстати, наш тоже был блондин. Девочки были блондинки, светлорусые были дети. И они вот шли каждого по голове, вот, проходя мимо, гладили по голове. Так им нравилось. Наши мальчишки сопротивлялись, все-таки они считали себя третий класс. Ну да, как это меня. А девочки как-то нормально. Ну что, заканчиваем? Ну да. Ты что-то мне разморила, так хорошо. Чая напился. Чай напился, печенек наелся. Теперь пойдешь спать? Нет, еще потерплю. Ну да. Все, тогда всем пока. Пишите, как у вас получилось печенье. Да? Да. А ты? Че? Кстати, у меня супруг тоже читает комментарии ваши. Мы потом между собой комментируем ваши комментарии. Пишите, как вы проводите досуг, свой выходной день. Да? Ну что ты брякаешь? Нет, я ничего. Все. Будем за сим заканчивать. Всего доброго. До свидания. До новых встреч. Пока.